так отсвечивает. Серег, короче, вот здесь что-то у меня в масле все. Здесь коробка находится. Вот здесь у меня что-то все в масле. Здесь вообще вон сколько грязи. Да, вот здесь у меня вот, она, видишь, течет. Непонятно как. Вот оно. Здесь прокладка, что ли, я так понимаю, сгнила. Вон она, смотри. В коробке или что это здесь? Вон она торчит. Здесь, получается, вон тоже маслицо пропускает. Ну и здесь, конечно, с двигателя тоже непонятно.